Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня, друзья, 16 февраля, сегодня у нас с вами пятница, последний рабочий день на этой неделе, и вы знаете, он будет достаточно удачный для многих людей, поэтому обязательно сегодня обратите внимание на те советы и рекомендации, которые мы вам дадим далее в этом видео, чтобы этот день прошел для вас действительно плодотворно. И очень важно, чтобы вы в эту пятницу, 16 февраля, заложили основы на следующую неделю. И обязательно сегодня положите одну вещь под подушку на достаток, на изобилие, на благополучие в вашу жизнь. Давайте далее, друзья, все более подробно. Итак, друзья, сегодня у нас с вами пятница, 16 февраля, и у нас сегодня с вами растущая луна в знаке зодиака Телец. Обращаем ваше внимание, это земной знак зодиака, а 8 у нас с вами лунные сутки. Давайте начнем с того, что знак зодиака Телец — это у нас с вами земной знак зодиака, который ассоциируется с упорством, стабильностью и материальной безопасностью. Поэтому вы, как правило, в этот день будете чувствовать себя более уверенно и более спокойно, особенно в отношении денег, а также домашних дел. Поэтому сегодня беритесь за все то или планируйте все то, что вы хотите сделать в ближайшие 7 дней, потому что именно заложив основы сегодня в этот день, вы обязательно на протяжении последующих 7 дней обязательно сможете осуществить или реализовать те или иные планы и задачи. Кроме того, Телец сегодня может подтолкнуть вас к поиску уюта и комфортно. То есть многие люди сегодня будут озабочены своими какими-то физическими потребностями для того, чтобы создать вот эту приятную обстановку вокруг себя. Поэтому, если у вас есть такое желание, возможно, пройдитесь по магазину, связанному с декором, например, с мебелью, с чем-то, что вам будет привносить в ваш дом или вашу квартиру уют и тепло. Это очень важно, потому что знак зодиака Телец — это тот знак, который хочет комфорта, уюта, и это очень важно. Также обращаем ваше внимание, что сегодня будет происходить в какой-то степени замедление у людей в плане времени, и в этот момент будет переходить и осознание тех или иных моментов в жизни. Поэтому сегодня немножко надо быть осторожнее все-таки, да, нужно быть осознаннее, нужно понимать, осознавать, что вы делаете, как вы делаете, для чего вы это делаете, и не игнорировать те подсказки, которые могут идти именно от высших сил. Это очень важно. Конечно же, в этот день могут возникать определенные опасности и вызовы, на которые вам стоит обратить внимание. Ну, конечно же, как вы понимаете, Луна, находясь под влиянием знака зодиака Телец, склоняет нас к инерции и в какой-то степени к отстрочке важных дел. Поэтому в какой-то степени у некоторых людей это может привести к проблемам в плане производительности и достижения цели. Поэтому старайтесь сегодня так распланировать день, чтобы у вас все получилось сделать. И на следующую неделю также распланируйте всю неделю, чтобы вы смогли сделать, осуществить, купить, перенести, переехать и так далее, и так далее. Кроме того, в этот день у людей может появляться такая, вот знаете, чрезмерная материальная ориентированность. То есть люди будут стараться свои какие-то желания удовлетворить с помощью тех или иных вещей. И, конечно же, это может к чему приводить? Это может приводить к каким-то финансовым проблемам или нежелательным тратам. Поэтому будьте сегодня внимательны, будьте сегодня осторожны. Перед тем, как что-либо покупать, подумайте, для чего вам это нужно и к чему это может привести. Потому что действительно бывают вещи, которые вы, покупая, таким образом мотивируете себя. Ну, например, вы решили себе приобрести для своего рабочего места, например, новый стол, да, для вашей работы, потому что вы, например, проектировщик, или вы пишете какие-то программы, то есть вы айтишник, или вы, например, пишете какие-то статьи, да, и вы решили купить сегодня новый себе стол, потому что до этого у вас было что-то непонятное. И вы понимаете, осознаете, что покупая эту вещь, эта вещь будет не просто так вам находиться у вас как мебель, да, она вас будет вдохновлять, и она вам будет доставлять комфорт.
И так во всем. Если вы работаете на кухне, возможно, вам что-то нужно сегодня приобрести, то, что будет радовать именно вас. Но вот если вы решили сегодня лишь бы это делать, да, вот решили, понравилась какая-то финдиклюшка, и решили ее приобрести, потому что, ну, вот в данную секунду она вам понравилась. Этого не стоит делать. То есть находите именно практичность во всем. Если вы решили купить, потому что это на распродаже, принесли домой, не знаете, куда ее поставить, в какой шкаф заложить и так далее, то знаете, эта вещь не для вас. Она вам точно сегодня не нужна. Теперь давайте уделим внимание здоровью. Посмотрим, что же лунный календарь, какие нам истины хочет изъяснить в этот день, 16 февраля. Итак, вы знаете, что Тельцу присуща энергия Земли, а это может способствовать укреплению нашего с вами физического состояния. Поэтому сегодня очень полезно заниматься умеренной физической активностью, поэтому уделите внимание, например, прогулкам на свежем воздухе или, как вариант, это может быть йога. Кроме того, телец может заставить человека быть более внимательным к своим физическим каким-то потребностям, каким-то своим ощущениям. Также сегодня очень хорошо заботиться о своем теле. Что это может включать? Это может включать правильное питание, это может включать отдых или гигиену. У каждого это будет свое, но вы должны прислушиваться к себе, к своему внутреннему состоянию. Если у вас ничего сегодня, как говорится, не ёкнуло, то, возможно, вам просто нужно этот день дальше жить, как вы и жили. Но вы должны понимать, что не стоит жить по инерции, а старайтесь жить и творить. Нам же дана жизнь для того, чтобы мы с вами созидали, творили, а не просто слушали какие-то негативные сплетни. Кроме того, Тельцу свойственно сегодня склонна к удовольствиям, поэтому люди сегодня будут не ощущать, где же эта вот грань, и, возможно, будут переедать. Это касается и еды, это касается и напитков. Поэтому старайтесь в этот день избегать чрезмерного переедания и потребления тяжелой и жирной пищи, для того, чтобы избежать перегрузки желудка и потом не иметь пищеварительных проблем. Также телец правит горлом, поэтому в этот день особенно важно уделять внимание своему голосу и уделяйте внимание здоровью вашего горла. Также это может включать уход за тем, чтобы, возможно, прогревать свое горло, а также не забывайте избегать переохлаждения, все-таки сейчас очень холодно, и, конечно же, умеренно употребляйте прохладительные напитки. Конечно, лучше горячий чай, конечно, связанный с травами, особенно там тоже ромашка, та же мята, липа, у каждого это, конечно, свое, но старайтесь именно сегодня уделять внимание горлу. Также сегодня очень важно поддерживать свое физическое здоровье, поэтому старайтесь в этот день избегать чрезмерных нагрузок и травмоопасных видов активности. Умеренные упражнения и растяжка будут более благоприятны для вашего организма. Что же касательно денег, то здесь сегодня хотим вам дать определенные советы. Дело в том, что Луна находится в знаке зодиака Телец, а Телец может нам принести чувство уверенности в финансовом положении. Это может быть благоприятным сегодня временем для принятия финансовых решений и для планирования будущих расходов в будущем. Также обращаем ваше внимание, что ваша сегодня задача быть уверенным в себе и чувствовать, что будет дальше. Иногда это сложно, но благодаря нашим практикам, благодаря тем видео, которые мы несем вам, если вы будете иногда слушать между строк, то вы очень много поймете и узнаете для себя. Кроме того, как вы знаете, Тельцу присуща практичность и привязанность к земле, поэтому сегодняшний день подходит для успешных сделок и, конечно же, для торговли. Поэтому, если вы в торговле, в сервис-услугах, то, знаете, для вас сегодня день достаточно будет такой вот благотворный. Хорошие будут продажи, новые какие-то идеи, новые рекламные проекты. Также это хорошее может быть время для начала новых бизнес-проектов или даже расширения финансовых возможностей. Кроме того, сам по себе знак зодиака Телец, ему свойственно стремление к материальной безопасности. Поэтому
многие люди сегодня будут рассчитывать на стабильность финансовых вопросов, поэтому сегодня очень важно, что вы уделили внимание своим долгам, уделили внимание финансовому планированию. И, конечно же, если у вас все хорошо в жизни, это не повод расслабляться, а вы думайте себе какие-то, ставьте цели новые, задачи для того, чтобы двигаться дальше. Как-никак, друзья, начало года, и у нас еще очень много есть времени, но, опять же, мы не должны расслабляться, а думать о том, как, что и к чему мы хотим прийти. Также сегодня хороший день для того, чтобы делать инвестиции в недвижимость или в землю, или другие какие-то активы, которые могут принести вам в будущем доход. Поэтому подумайте, если у вас такого нет, возможно, вам стоит сегодня уделить внимание какому-то интересному проекту или бизнесу. Теперь давайте уделим внимание карте Таро на этот день, 16 февраля. Итак, выпала карта, друзья, Луна. И эта карта нам говорит о том, что нам необходимо прислушаться к своей мудрости и уделить внимание интуиции, потому что люди будут в этот день более чувствительны к своим эмоциям и к интуитивным ощущениям, поэтому стоит доверять сегодня своему внутреннему голосу. Также карта Луны на этот день, 16 февраля, может указывать на какую-то неопределенность и на какие-то обстоятельства, которые вам будут неясны. Поэтому сегодня может где-то возникать сомнения, путаницы, как в каких-то важных вопросах, поэтому очень будьте внимательными и осторожными, чтобы не дать себя запутать. Кроме того, карта Луна отражает и внутренние наши желания и мечты. Поэтому в этот день вы можете обнаружить новые аспекты своей личности или обрести вдохновение от своих каких-то интересных желаний или мечтаний. Также уделите сегодня внимание творчеству, своим каким-то мечтам, желаниям, возможно, фантазиям, потому что именно в этот день приходит озарение и понимание того, что вы и хотите добиться, и что вы хотите сделать. Это очень важно осознавать и понимать. Теперь давайте поговорим об советах, которые дает Архангел Михаил на этот день, 16 февраля. И вы знаете, в этот день Архангел Михаил призывает нас быть более мужественными и решительными в своих действиях и не разрешает нам не позволять страху и сомнениям затмить нашу силу и уверенность. Помните, что у вас есть внутренняя сила, которая поможет вам преодолеть любые трудности. Поэтому будьте сегодня решительными в достижении своих целей и не бойтесь брать на себя ответственность за свою жизнь. Используйте свою интуицию и мудрость, чтобы принимать правильные решения. И помните, что вы не одни, а высшая сила, Архангел-Хранитель, ваш ангел небесный всегда рядом и готовы оказать вам и поддержку, и защиту. Также очень важно, чтобы вы сегодня двигались вперед, несмотря ни на что, потому что каждый из нас, кто смотрит наши видео, кто постоянно учится, кто изучает практики, вы обязательно заслуживаете успеха и благополучия, и защита, и сила, которые дают Архангел Михаил, высшие силы, ваш ангел-хранитель, они помогут вам в этот день, поэтому это очень важно осознавать и понимать. Девочки и мальчики, не бойтесь обращаться к высшим силам. Вот что-то не получается, или даже у вас все наоборот очень хорошо, поднимите голову вверх и поблагодарите высшие силы, поблагодарите Архангела Михаила, своего ангела-хранителя, за то, что у вас есть. Это очень важно. И, конечно же, попросите о том, что вам нужно. Прямо сейчас в комментариях вот возьмите и напишите, вот просто напишите слова благодарности Богу, высшим силам, ангелу-хранителю, Архангелу Михаилу, а также напишите обязательно свои какие-то мечты. Пишите тезисно, не надо расписывать, делать какое-то сочинение на свободную тему. Просто когда вы начинаете писать, вы начинаете понимать, осознавать, а что вам для этого нужно сделать. Знаете, нужен мозг, в нашем человеческом мозгу идет проработка определенной информации, мыслей, идей и так далее. Поэтому прямо сейчас, после окончания этого видео, возьмите и напишите. Это очень важно. Вот так каждый день, прорабатывая по кусочку, вы поймете многое и осознаете. Ну и как мы, друзья, сказали, сегодня очень важная практика. Вам нужно
в вечернее время, перед тем, как ложиться спать, положить под подушку эту вещь. Что это может быть за вещь? Это может быть любая ваша вещь, обязательно должна быть любимая, и та вещь, которая соприкасается с вашим телом. Например, это может быть чистый носовой платок, желательно новый, который вы будете постоянно носить, или это может быть ваша заколка, это может быть резинка, это может быть какая-то брошь красивая, которую вы очень любите, которая вам приносит радость и удачу. И перед тем, как положить ее под подушку, скажите следующие слова. Кладу на изобилие и достаток в жизни. Вот положили под подушку, и желательно, чтобы вы после этого момента сразу ложились спать. Уже ни с кем не разговаривали, не смотрели телевизор, не читали последние новости в интернете. Это очень важно. И после этого ложитесь спать. На следующий день обязательно эту вещь возьмите с собой и носите, или держите ее в кармане. Это очень важно, потому что она вам будет помогать открывать вам двери в новые возможности. Вот такой, друзья, сегодня у нас с вами день, 16 февраля. Девочки и мальчики, кто спрашивал, как нас можно отблагодарить. Друзья, благодарность можно выразить по ссылке, которая указана в описании к этому видео. Ну а прямо сейчас на экране, друзья, вы видите два всплывающих окна. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше. И смотрите, друзья, всех вам мыслимых уже и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.